Сегодня я хочу сказать, что мы хорошо отыграли, очень сконцентрированно с самого начала старались агрессивно играть в защите. Этому свидетельствует большое количество персональных замечаний, но мы хотели показать Гаверли, что мы настроены сегодня только на победу, потому что отступать нам некуда. И как бы довольно-таки уверенно провели этот матч. Не все у нас получалось. И временами Люди, те, которые не очень хорошо начали игру во второй половине, очень серьезно добавили. И сегодня действительно командная победа. Ну, как бы теперь все мысли у нас направлены на то, чтобы одержать победу и во Львове мы начали действовать более слаженно против Юджина Лоренса. Сначала полностью проигрывали, как вы именно, так и ваш партнер по защите Рипов, и вас они на Вина выигрывали. Какие советы были? Я не могу сказать, что мы проигрывали, просто мы знали, что он очень агрессивно идет в проход, и каждая наша какая-то попытка его остановить наказывалась Полами. и ну, тяжело было, да, может, мы где-то не уступали, все-таки он габаритами побольше, чем мы. И потом ну, тренер сказал, что немножко нужно отступить, нужно его показать, что мы готовы против него играть, но не нужно на рожом лезть на него, то есть там корпусом, потому что он гораздо сильнее физически, и он судьям и показывает, что на нем фалят, даже там, когда небольшой контакт, ну и, соответственно, чуть-чуть, отступили от него, показали, что может он попробует бросить, потому что за первую половину, по-моему, не сделал ни одного, ни среднего, ни дальнего броска. Ну и соответственно, как бы мы смогли удержать его проход и немножко отрезали от мяча и где-то может быть разладилась у них игра. Так как первую? 18 потерь за игру. вследствие чего? Очень много. Ну, наверное, в первую половину мы сделали 9 потерь. Это было следствие агрессивной игры Гаверлы, Потому что они очень активно шли на перехваты, они активно пытались на грани фала защищаться. И много потерь. И ну, неуверенность какая-то. Все-таки мы хорошо играли в защите, потом подбираем мяч, хотим развить быстрый прорыв. И первый пас они перехватывали. Ну, немножко неуверенно где-то начали

We tried to win all quarters and we won all quarters. In three quarters I think we played the best and the, and the worst in the third quarter. We have many turnovers is that they, they recovered. but I think we play serious and when you play serious 40 minutes you have the chance to win this game and in this court, it's not easy to play against Goberla and I'm happy. У нас було дуже багато втрав, втрат, але все ж таки я хочу сказати, що ми грали дуже серйозно в цю гру. Ми грали серйозно протягом усіх 40 хвилин. в цій серйозності якраз стала перемога з таким рахунком, адже не просто виграти у ковар, а саме з такою перемогою як ми сьогодні це зробили.